Привет, с вами Мила Рэй, и в этом ролике мы с моей младшей сестренкой Ксюшей будем вызывать духа смеха. Для этого надо... Ксюша! Надо лечь на палате, 14 раз сказать «смех, приди». И потом 15 раз сказать «смех, ты тут?». Если он тут, то ваш напарник, тот, кто будет лежать на палате, там на полу, он должен сильно, он может начать сильно смеяться, и это будет долго. Ксюша, давай ты будешь меня снимать? Можно я Сядь. сначала ставлю? Ты уже делала, давай. Ладно. Так? Как хочешь. Я уже... Ладно. Смех приди, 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 смех. Ты тут?